Итак, народ, значит, всем привет. Сегодня со мной Opel Omega B, 1998 год, 2-литровый мотор. Значит, что? Давайте поговорим о том, что у нее случилось. Значит, в первую очередь, этот мотор немного подбирает масличко, да? Значит, что? Владелец автомобиля просто подливал масличко, смотрел на щуп, подливал масличко. Или, допустим, бывает такое, что может загореться лампочка давления на приборке. Там все полностью рабочее, то есть по электрике идет индексация. И в очередной раз, то есть он не менял масло, он просто подливал масло, да? И в очередной раз получилось так, что лампочка давления загорелась, он поехал, купил какого-то маслячка, которое у него вызывало сомнения, не вызывало, не знаю. Ну так вышло, значит так вышло. Подлил, залил, вроде бы как бы лампочка потухла, поставил автомобиль, на утро давай заводить. А получается, что лампочка не тухнет, мотор завелся, лампа не тухнет. И естественно, значит, какие могут быть подозрения у меня лично, это сразу масляный насос. И что? Лампочка не тухнет, и появился в распредвальной части, здесь наверху появился характерный такой вот стук, тарахтение, не знаю как объяснить, это такой, ну то есть стук, допустим, гидрокомпенсаторы не получают объема масла, то есть оно его не додавливает снизу вверх, и естественно получается типа масляного голодания. По признакам я в принципе рассказал все. Значит, что лампочка не тухнет, что нужно сделать. То есть я скажу так, проблема, мне кажется, это маслонасос, последствия это естественно голодание и стук в верхней части на распредвалах. То есть если устраним проблему с маслом, лампочка потухнет естественно, и гидрики тарахтеть не будут. Так, маслонасос, ну вот видите, где фильтр масляный. То есть что может быть? Может быть, канал забился, может быть, надо здесь этот самый клапан сброса вот этого вот почистить, там где шарики пружинка стоит, да, может быть, фильтр масляный забился, может быть, приемник там в поддоне двигателя тоже мог забиться, может быть, просто маслонасос вышел со строя. То есть все это находится в части маслонасоса. Так, и именно эта основная часть и отвечает за лампочку давления масла. То есть, если насос в порядке, все четенько, все классно, дырка, но завелось, нагнало давление, лампочка потухла, мотор работает. Неважно, даже если он подгребает масличко, это не особо имеет значение. Лампочка загорится тогда, когда на щупе масла не будет, и, естественно, мотор покажет индексацию о том, что нет просто уровня, не создается давление. Так, что я сделал в первую очередь? Открутил масляный фильтр. Посмотрел, есть ли там вообще масло. Да, оно есть. Жижа отработка, грязная, но тем не менее. То есть что? Раз, открутил противочасовой, поставил тару, слил. Смотрите, значит, что я хочу снять? Я хочу снять обводной ремень. Как он расположен? Смотрите, одет на генератор. Ага, смотрите, по верхней части давайте пойдем. Если делаете это первый раз, то, в принципе, нужно запомнить. Это у нас насос ГУР. С насоса ГУР идет на низ вот кондиционер. Через кондиционер он идет на шкив коленвала и через обводной ролик. Ни хрена не видно, да? Через обводной ролик и опять идет на низ генератора. То есть, чтобы эту всю цепь ослабить, нужно накинуть на обводной ролик ключик на 15, и по часовой стрелке это и затягивает, и в то же время прослабляет. Подтянули, вот так вот, то есть натянули, а второй рукой просто взять, там, стащить, допустим, с генератора и все. Ну все, дальше хочу, что я сделать. Я хочу снять защитный кожух ГРМ, да. Вот у нас удобно стоит ГРМ-ка, вот нижний шкив. Значит, что, смотрите, как бы вот идет у нас здесь часть проводки. Смотрите, она как бы типа и держит кожух, и держит проводку. Выщелкиваете просто, ну, у меня просто вот так вот, да. Значит, ее просто нужно будет отдельно куда-нибудь в сторону убрать. Или не в сторону, или как-то сделать так, чтобы не мешало. И, соответственно, тут еще есть крепление этого кожуха. Вот здесь два крепежа, да. То есть вот эти вот крепежки хочу снять и убрать этот защитный кожух. Так, все, снял крышку, убрал ее в сторону. Этот патрубок тоже убрал в сторону с этой проводкой. Ну, то есть добрался до ремня ГРМ, добрался. И смотрите,
Вот распредвалы, естественно, метки нужно будет промерить. Смотрите, как бы здесь вроде бы все норм, да, а вот здесь, смотрите, вообще. Так, хотел продолжить свою тему, ну то есть получается как? Вроде бы, смотрите, натяжка есть, смотрите, вот здесь вот эти вот, ну типа обводные ролики, один, и естественно, вот второй. По идее, чего-то там не хватает, да, чего-то не хватает. А это натяжное, ну то есть принцип приблизительно у всех одинаковый, натяжной, ну смотрите, ну что это за ерунда? То есть вообще такого точно быть не должно. То есть если здесь, допустим, ты идешь такой хопа, что у нас это? А, это помпа. Значит, вот натяжной ролик он натянул. Можно попробовать отпустить натяжной ролик. И, допустим, если эти ролики я проверю, они визуально, ну, то есть, как бы не ушатаны, не скрипят, не репят, то единственное, что нужно будет, естественно, выставить по меткам. Вот метка, наверное, я потом это все покажу. То есть, возможно, просто нужно сделать подтяжку натяжного ролика, но вот такого вот быть не должно. Это, скажем так, очень сильная, очень сильная ерунда. То есть, допустим, масло может быть маслом, а тут хопа, круть, верть, стартанул, метка перескочила. Естественно, если метки перескочили или ремень, допустим, порвался, но мы будем говорить о нашем случае. Если метки перескочили, тарахтеть будет конкретно вверх. Будет тарахтеть до того момента, пока не погнет, не побьет клапана, вот, и машина не заглохнет вообще. То есть это может быть, естественно, именно конкретно из-за этой беды. Так, народ, хотел детально показать этот ГРМ. То есть, по сути, в принципе, простой. Значит, смотрите, как и у большинства автомобилей. Смотрите, вот. Где она? А, вот. Ну, типа такая зазубринка на шкиве коленвала, да? Вот такая вот зазубринка. И она должна сойтись. Ай, блин. Вот, с этой меткой штырь. То есть, коленвал немного нужно докрутить. Я хочу выставить в МТ. Хочу сопоставить. То есть, что нужно сделать на нейтралке. Вот здесь есть болт. Вот, я за него возьмусь, немного прокручу. То есть, выставлю метку коленвала. Но, пускай ролики, они такие должны быть, да. Пускай посмотрим. Но, натяжитель, вот если на него посмотреть, видите вот этот штырь? И он зажат. Он зажат именно в этом положении. А этот штырь должен быть вот здесь, вот, грубо говоря, там есть типа понятие нового ремня и подтяжка, но ориентир должен быть вот на вот этом вот ракурсе. И то при том, что я хочу еще немного посмотреть, где, наверное, там нет такого фиксатора. Ладно, вниз слезу. Ага, его видно. Вниз слезу, снизу отснимусь. То есть, я думаю, проблемка пока у нас все в том же натяжителе, потому как метка сбита, а оно затянуто. Но смотрите. О. Ну, такого вообще не должно быть. То есть, ремень мог перескочить. Мне нужно его снять. Я хочу его снять. Но я думаю, что как бы пробежался так глазом. Вроде бы зубьям не посрывало, не послизывало. Но, смотрите, опять-таки, как оно будет ехать. То есть, если, допустим, мы возьмем и назад это все поставим, да, и, ну, я одену назад, чтобы не слезло, то, естественно, перескочить ремню, это секунда дела. И из-за этого может погнуть клапана, побить клапана. И вот этот звук, типа как что-то тарахтит сверху, конкретно может быть из-за этой проблемы. Только в основном из-за нее. И смотрите, метки я выставил, что... Вот выставил метку со штырем, взял головку на сколько? На 17, трещотку, и по часовой стрелке прокрутил за коленвал, за шкив коленвала. Значит, смотрите, в это время ремень подтянулся, но смотрите, что происходит с роликом. Он сам по себе шевелится. То есть стык, когда я начал крутить, ну, эта стрелка штырь стояла вот здесь, чик, сдвинулась, ну, вот сюда, типа, скажем, норм. Плюс-минус, тут одно деление, второе деление, ну, новый, уже у него не новый, то есть приблизительно вот так вот оно и должно быть. Да, поставил метки, значит, что у нас? Вот метка на распредвалу, вот метка на кожухе, вроде ничего так.
Вторая метка. Вот стоит. Ну, давайте посчитаем. Один зуб, второй зуб, грубо говоря, около 3 зубов. То есть меточка ушла. Естественно, это нужно выставлять, фиксировать, потому как, перескочит и будет беда. Однозначно. То есть метка у нас ушла из-за того, что... То есть, к этим роликам особо там к ним претензий нет. Они крутятся, не шелестят, и все вроде бы должно быть норм. Единственный у нас это такой вот вредный натяжитель. Это вот этот вот ролик наш. Народ, еще раз покажу. Кому важно. Распредвалы. Как выставить? Смотрите. Вот видите, у меня что-то красненькое здесь. Но нужно ориентироваться на вот эту вот заводскую типа метку. И вот она переносится вот сюда. Да? Вот это одна и та же метка. Она должна сойтись вот с этой меткой на кожухе. То есть, если посмотреть, то у нас здесь метка. Потому как на шкиве, вот я выставил, еще раз повторюсь, метка на коленвале, этот штырь, и на самом шкиве такая зазубрина, тоже заводская выемочка. Сопоставил, сошлось. Значит, здесь сходится. Здесь, смотрите, вот он такой интересный, вот здесь какая-то часть идет такая вот, да. Вот треугольник нарисован, метка. Здесь тоже нарисован треугольник, метка. То есть вот этот вот распредвал нужно сдвинуть вот сюда. То есть 3-4 зуба. Как это все делается? То есть метка, метка и внизу метка. Больше ничего. Эти обводные ролики, они вообще не касаются. Они не поджимаются, не регулируются. То есть вот так вот. Оно как есть, так и остается. Помпа тоже так, как была, так и остается. У нас один натяжной ролик, это вот этот. И после того, как я опять, повторюсь, прокрутил, все четенько. Такой ремешок, если здесь вывернуть, немного вывернуть по натяжке, здесь вывернуть, это натяжка бомба. Но он не держится. И он проскочил, из-за этого проскочил и, не знаю, не уверен. Погнула, не погнула клапана, не могу ответить на этот момент пока. На данный момент нужно выставить метки. Отпустил я обычным рожковым ключом, рожково-накидным на 13, залез, отпустил этот болт натяжной. Потом вставил шестигранник и трещотку и против часовой стрелки спустил, этот натяжной ролик, типа в ту степь. Вот, для того, чтобы, снять этот ремень. То есть он так вот прослабленный был. Но, тем не менее, взял с этого ролика, стянул. И вот сейчас хочу снять ремень, типа убрать в сторону. И выставить этот распредвал, вернуть назад на этот треугольник. И вот здесь вот еще один момент. Вот метка. И здесь должна быть метка, но вот она. По кругу ее больше нет. Вот здесь, где закрашено, показываю. Вот эти вот две метки, они должны сойтись. Момент еще по коленвалу. По шкиву коленвала, да. Я его буду снимать, потому как нашел еще здесь подтекание в помпе. Вот, ролик снял, хочу посмотреть, в каком состоянии, куда он крепится и как не обломано, что ли там. Смотрите, если типа выставили метки здесь на шкиве, то крепление шкива 1, 2, 3, 4 болтики на 8 под грань. То есть их можно открутить и стащить просто шкив. Так, я внизу здесь покажу вот смотрите, вот здесь вот метка, штырь, метка, штырь, вот это вот забоено на шкиве. Но если вам нужно демонтировать и потом, чтобы все правильно выставить, потому как эти отверстия, в принципе, они одинаково расположены на самом коленвале. То есть берем, расшатываем, опа, и смотрите, на самом коленвале вот оно все одинаково, но вот это вот, тоже, скажем так, зазубринка, вот она, и вот здесь тоже зазубринка на кожухе. Вот это вот метка ВМТ. То есть вы можете выставить сначала по самому коленвалу, да, а потом, смотрите, он здесь по сути одинаков. То есть в этом положении вы находите вот эту вот забоину, сопоставляете ее, вот смотрите, с этим штырем, как обычно выставлять, вот с этим штырем, сопоставили, и отверстия у вас вот здесь вот на креплении, 1, 2, 3, 4, тоже сойдутся. Вот это вот правильная выстановка, вот этого нашего шкива. Момент по этому натяжному ролику. Значит, вроде бы ставишь там
Чик-чик, вроде бы натягивается, подтягивается, вроде бы нормальный. Крутанул, не шелестит подшипник абсолютно. Хочу поговорить об этой ножке фиксаторной. Вот она такая интересная, она в стандарте. Вот куда эта должна ножка попадать. Я снял, вот здесь было крепление. Так, и вот здесь, вот смотрите, одна такая лапка, вторая лапка. То есть вот это ограничитель. Сюда должна вставляться эта лапка на ролике. То есть ни выше, ни ниже она не пойдет. Она должна здесь встать, упереться. И тогда вы делаете полностью натяжку. То есть я думаю, показал достаточно. То есть вот здесь между вот этими двумя выступами она должна стоять здесь. Так, значит, как по мне, сложность в распредвалах выставить. Что я сделал? Ну, то есть, когда ты ставишь, типа, так, оно или туда перескочит, или туда перескочит. И здесь аналогично, или туда соскочит, или туда соскочит. Я взял с комплекта вот такой шестигранник, который откручивает, типа, эти болты, да. С одной стороны натянул, с другой стороны раздал. Вот, приспособился и всунул, ну, в моем случае, отвертку. Для того, чтобы как бы распредвалы стали по меткам, и это все было зафиксировано. То есть в этом положении мне придется и всю остальную цепь одевать. То есть заводим ремень, улаживаем, ставим натяжной ролик, подтягиваем, и только тогда уже вытаскиваем, ну, типа отвертку, чтобы распредвалы уже стали так, как они должны были быть. Ну что, открутил болты шестерни распредвалов. То есть ремень снял, натяжной снял, шестерни болтов открутил, дальше открутил этих два ролика, тоже положил в сторону, да. И по факту у нас, ну, смотрите, вот это вот одно крепление нужно будет убрать. Что я хочу снять вот эту вот черную нижнюю, ну, вернее, заднюю тыльную часть кожуха. Вот, то есть потом второе крепление, третье крепление поверху у нас больше ничего не держит. А здесь внизу нужно открутить болт, да, шкива коленвала. То есть, смотрите, естественно, когда ты начинаешь противочасовой крутить, он же прокручивается. То есть, нужно его зафиксировать и сорвать эту гайку, болт. В общем, с этими болтами ничего не вышло под торкс выкрутить. Там были грани слизаны. Я поставил торкс. Короче, вот такие вот. Взял зубильца с краю, с торца. Цюк-цюк-цюк против часовой. Выкрутил при помощи зубила и молотка. В следующий раз, то есть при сборке, их нужно просто заменить под обычную грань. Да и все. Также смотрите, вот этот вот кронштейн, на котором крепились два ролика. Головка на 13. Вот так вот с удлинителем. Тоже откручиваю, убираю этот кронштейн. Так, и еще момент, смотрите, возле... метка штырь. Сейчас сфокусируюсь. Метка штырь. И здесь вот тоже был болт крепления. Ну, смотрите, как бы может быть у меня и здесь он должен стоять, но его здесь нету. То есть взяли, пошевелили, ага, что-то держит, нашли где внизу и отпустили. То есть у меня он уже в принципе ходит. Мне мешает только шкив коленчатого вала. То есть вот этот вот болт. Так, болт шкив коленвала. Да, я его сорвал. Смотрите, у меня есть ремень специальный. То есть обычный ремень зубчатый. Что я сделал? Я взял ключ накидной по диаметру, ну, чтобы эта ширина болта, ремня влезла в этот ключ. Вот, и поставил типа на удавку. То есть оно его передавило. Здесь я сейчас снизу покажу. Уперся в помпу. Вот, погнали вниз. Уперся в помпу. Ну, покажу. Принцип какой. Продел ремень, накинул через шкив. Типа на удавку, вот оно его сдавило, уперлось сюда. Ну, то есть, народ, всегда так помогает это дело при помощи ремня. То есть, смотрите, продел, я покажу отдельно, и как я зафиксировал. И взял, просто сорвал. То есть, мне нужно было просто зафиксировать коленчатый вал для того, чтобы этот болт открутить. Потому как и на закрутку, и на открутку без гайковерта, там, допустим, без всего прочего, это будет сложновато. То есть я на удавочку, опять же повторюсь, продел две части, уперся и сорвал. В общем, самое сложное оказалось это снять эту шестерню коленвала.
Там шпоночный паз, я покажу отдельно. Значит, таким вот съемником не получилось, не берет. Взял такую вот монтировку плоскую, тонкую. Что я сделал? А вот видно, да? Упер немного сюда, в то пространство, которое было между валом и шкивом. Вот так вот. И чуть-чуть выгиная, выгнул ее. Немного постукивал молотком. Типа для того, чтобы, может быть, сбить побыстрее. Но как-то туговато пошла, но пошла. Значит, смотрите. Шпоночный паз. Шпонка упала. Вот такая вот. И здесь еще есть кольцо. То есть шайба, кольцо. Вот. Убираем это все дело. Вот так. Шпонку я посажу. То есть вот здесь вот все как бы простенько, казалось бы, но пришлось немного поковыряться. И теперь смотрите, проверяете, как у нас с этой железкой. То есть если где-то что-то опять мешает, оно вам покажет. У меня больше ничего не мешает, убираю эту защиту. Так, наш насос, вот выходит с него штык, ну, привод коленвала, да. Вот здесь резьба, где шестеренка крепилась. То есть вот он уже у нас. То есть он идет вместе с масляным фильтром. И вот его грань. Вот он такой вот. Идет и вкручивается здесь в нижнюю часть поддона 4 креплениями. То есть мы добрались до нашего насоса. Хотел уже показать этот момент. Значит, смотрите. Ремень, в принципе, любой длины плюс-минус. То есть нужно, я взял вот так вот, просто просунул эту часть. Потом накинул ее сюда, притянул максимально, то есть стянул эту петлю, да, вот, ну покажу, вот так вот, типа стянул, и здесь где-нибудь, вот в этой части, давайте вот так вот, буду держать, и вот так вот, как у меня получилось в помпу, я упер, то есть вот таким вот образом, оно там заклинило, и я спокойно смог открутить этот болт. По этому мотору в большинстве случаев составляет это подрамник. То есть его нужно откручивать по-хорошему. Типа раз, открутил и все. Но как обычно там куча болтов. И не факт, что они открутятся довольно-таки хорошо. Но есть маленький такой момент, который я хотел попробовать. И в любом случае, даже если снимать подрамник или не снимать подрамник, в любом случае нужно будет... Ну, я сейчас покажу. Здесь стоит опора двигателя. Ничего не видно. В общем, вот где мой ключ идет, кардан. Сейчас покажу, что я нагородил. С комплекта вороток, маленький удлинитель, большой удлинитель, карданчик, гибкий вал и головка удлиненная на 15. И мне хватило этого зазора, чтобы долезть поставить. И, ну, блин, ее, конечно, не будет видно. Но вот здесь, вот за этим мокрым шлангом, там внизу стоит опора двигателя. То есть это наша левая. И сверху там есть, вот если по щупу идем, за щупом. Ну, я вряд ли его смогу показать, потому как он там внизу. Вот она, круглая. Вот. И посередине там есть гаечка. Я сорвал и открутил. То есть в любом случае, даже если не получится снять, и, скажем, обойти систему, в любом случае, даже если снимать подрамник, нужно открутить эти две опоры. То есть одна вот здесь. И здесь у меня получился рожковой на 19. Сейчас снизу покажу. Рожковой на 17. Естественно, ЗВД-шкал. Рожково-накидным накинул. Чик-чик-чик. И скрутил, убрал гаечку. То есть опора. Вот она идет у нас опора. Вот. Но здесь из-за кондиционера, вот этого вот привода, естественно, я сюда не подлезу, чтобы снизу открутить. Потому откручивал сверху. То есть, даже если снимать весь подрамник, опять же, эти две опоры нужно будет отсоединять. Вот смотрите, что я сделал. Единственное, что я снял, естественно, фишку этот от провода. И от воздухана отсоединил вот этот вот патрубок. Я, получается, задрал мотор вверх. Сейчас покажу снизу, как это все. У меня есть такой пневмодомкратик, можно поставить любой подкатной. Ну, то есть принцип какой? Я уперся туда в коробку. Вот. И, естественно, подал подачу воздуха, чтобы мотор поднять вверх. Смотрите, эта подушка сошла прямо аж, не знаю, сантиметров 5. Здесь, ну, как бы я не откручивал снизу, понятно, я сверху открутил. Кстати, здесь уже можно как-то более-менее
Я думаю, можно спокойно подлезть или с этой стороны. Ну, то есть, чтобы открутить, допустим, нижнюю опору, нижнее крепление опоры, для того, чтобы, если у вас они там, допустим, требуют замены, естественно, это все можно заменить. Но сама суть, это меня пока не касается. Вот наш нижний картер, да? Смотрите, вот эти вот болтики. Ну, тут вроде бы все тип-топ. Сейчас покажу. Такая вот звезда. Насколько? Е8. То есть вы ставите и можно откручивать полностью по кругу. Но, смотрите, вот эти вот противные. Один, второй, вот третий, вот задняя часть картера. Из-за того, что этот блок, этот поддон лежал здесь на подрамнике, я бы сюда никак не подлез. А сейчас у меня есть спокойный доступ. Я могу спокойно сюда подлезть. Смотрите, подушечка, домкрат, неважно, упор под коробку. Все помогает, все четенько. Я справился с этими болтиками. Значит, 1, 2, 3, 4, там 5, 6. Вот, если посмотреть, вот эта вот вся тыльная часть, вы бы ни за что не справились, не подлезли никак, не имея вот этого вот доступа. То есть я выкрутил всего лишь 6 болтов. Ну, вот такой карданчик. Даже можно, если там ешки нет, у меня ешка не под тот квадрат, а с таким вот переходничком под большую уже, одну вторую, да, у меня не получилось подлезть, потому что, ну, не хватает немного. Можно взять головочку, я взял головку на 7, когда посрывать я посрывал, да, вот эти вот звезды. Но, то есть, когда оно уже сорвано, отпущено, можно головочкой при помощи мелкого карданчика, отвертки. Я повыкручивал их без проблем. Ну и теперь полностью по кругу все. Раскручу, болты все одинаковые. И нужно будет, я не знаю, здесь герметик, прокладка. Но нужно будет отделить этот нижний картер. И тогда он уже больше ни на чем, по сути, не держится. В нормальном раскладе, естественно, вы его, скорее всего, просто так не стянете. Он как бы ни на чем больше не держится, но... Смотрите, что я взял. Я взял маленький ножичек, да, тупой ножик. Поставил на промежуток между прокладкой и поддоном. И начал немного постукивать маленьким молотком. То есть не полностью прям в хлам туда в середину. Чуть-чуть прорезал. Прошелся сюда, пока было удобно. Прошелся сюда, пока было удобно. Потом взял побольше ножик. Вот сюда поставил краешек и забил. Вы услышите, как он потихоньку начнет отделяться. То есть вот так вот можно пройти, где достанете с этой стороны. Потом сюда сделать какой-то упор, извиняюсь, ну вот так вот типа, да, и нужно будет немного расшатывая, просто, скажем так, уже оторвать его. Так, пока все не разобрал, значит, смотрите, не у каждой машины, но есть такой датчик, я не стал, тут фишка как-то вроде как бы должна заходить и крепиться, не стал я здесь снимать, я взял 2 болтика крепления на поддоне, открутил, и сам нижний картер, поддончик вот этот вот самый нижний, я снял, убрал. Все. Средняя часть вот этого вот поддона нам не нужна. У меня фронт работ насос. Значит, смотрите, это маслоприемник, маслозаборник. Обычно он идет всегда и вкручивается в маслонасос. Но вот видите, одного болтика уже нет. Обычный болтик М6 я выкрутил. Вот у меня второй стоит. Я подкручиваю. Ну и у кого есть дополнительное крепление, у кого нету, на вот этот маслоприемник. То есть, ну, открутил 1, 2, 3, 4 откручу. И по сути, маслоприемник этот уйдет в сторону. То есть, насос будет готов полностью для демонтажа. И последний момент. Значит, смотрите, я открутил вот от среднего вот этого вот корпуса, да, я выкрутил 4 крепления. 1, 2, 3. И здесь 4. То есть, они идут через маслонасос. Вот. И без них никак не получится открутить. И, естественно, по контуру везде болты крепления вот такого плана. Болты крепления нашего масляного насоса. Ну и, естественно, его тоже нужно расшатать. Короче, сорвать. Ну и достать. По сути, только, ну, в принципе, вот в этой части нужно было открутиться для того, чтобы, естественно, маслонасос у нас вышел. Ну, средний картер, если вам нужно снимать, ну, вот эту вот жабу здоровую, да, туда, которая идет до коробки, то по наружке ищем болты, по внутрянке болты, откручиваете, снимаете, если вам это необходимо. У меня на данный момент надобности в этом нет. По демонтажу у меня, по сути, все. Значит, маслоприемник этот, ну что, я помою, перечищу и буду ждать
запчастюленку. Смотрите, значит, пока насос в сторону, наш поддон. Естественно, обберу эту прокладку, вымою это все. Это, конечно, ужас. Такая вот жижа, которая была здесь. Естественно, насос, я как бы понимаю, может быть и после меня что-то могло упасть, грязюка, но довольно-таки грязный поддон. Ну, то есть в каком плане грязный? Какие-то, не знаю, на ощупь это похоже на силикон, на герметик, на клей. Вот камушки какие-то. В общем, к чему я веду? К тому, что из-за такого грязного состояния, естественно, маслонасос мог просто тупо забиться, там, перетереться, перемолоться и как бы прийти в непригодность. Что я могу сказать? По-моему, такие маслонасосы, ну, пускай где-то тирану, может быть, посмотрю маркировку, найду. По-моему, они идут комплектом вместе с сальником. Вот, то есть, естественно, сальник нужно будет менять, если вы, допустим... вот я нашел. Сейчас. Видно, не видно. Ладно, протру, покажу. Может быть, кому-то будет интересно по каталожному номеру заказать, какой здесь стоит. Он идет, по-моему, с сальником. Ну, наверное, без датчика давления масла. Вот это вот датчик давления масла. Я его выму, перемою, перетру. Он показывал. Но так как у меня новые запчастюленки пока на данный нет момент, значит, нужен маслонасос, прокладка маслонасоса. Вот это вот, которая идет. И, по-моему, вот эта вот прокладочка. Здесь, я знаю, то есть прокладки, то нету. Нет, здесь нету. Здесь было все посажено на герметоз. Так как здесь прокладулинки нет, то это все было просто посажено на герметосик. Ну, сейчас посмотрим. Так как без новой запчасти мне делать нечего, посмотрим на старые. Значит, пользуюсь обычной ударной отверткой. Болты эти открутились без проблем. Снимаю крышку заднюю. Ну и смотрите. То есть, если посмотрите, ну тут принцип перегонки этих шестеренок и всего прочего. Ну, смотрите, вижу. Хрен пойми, это стружка какая-то. Ну, да, скорее всего, стружка. Вот. Тоже стружка. Давайте посмотрим, откуда вы. Ага. Вот, борозда. Ну, как бы понятно. Это не есть норма. Потому что, ну, я вот чувствую, на пальце у меня внутри куча стружки, блин. То есть, фактически, если его разобрать, надо вытянуть эту шестерню. Сейчас вытяну. Так. Стружка, в общем, присутствует. Да? Это по коленвалу часть, это она не нужна. А это внутренняя, которая ходила. В общем, на руке у меня она есть. Принцип у всех маслонасосов приблизительно одинаковый. Шестеренка перегоняет масло со стороны в сторону, скажем так. Блин, его надо, в общем, вытянуть. Вот, что у нас здесь? Ну, естественно, здесь есть небольшая потертость. Ну, как бы в сторону уберу пока. Посмотрим здесь. Вот здесь есть стружка, ну и соответствующие борозды. Вот. Работы стружки внутри насоса. Но смотрите, по состоянию он, в принципе, норм гуд бы был бы, если бы не было вот такой вот беды. Плюс выработка. Я не знаю, как там основной принцип работы насоса, когда он работает, когда нет. Смотрите, вот эту вот шайбу, болт выкрутил, ну как бы. И вот этот, я думаю, бывает такое, что, смотрите, вот этот шарик, давление, если забивается, здесь стоит пружина, она по принципу у всех насосов одинаково. И шарик поджимной. Типа, если, допустим, шарик западает, можно открутить, почистить, если там действительно насобиралась всякой каки, собрать, и лампочка давления может заработать. Ну, то есть насос может именно как раз прийти в норму. Так, мы чистить, промывать я его не буду, он пойдет под замену. Но стружка была здесь, в пружине, там в этом канальчике. То есть гнала стружку. И, естественно, молола, да? И домололась. Я думал, насчет стружки мы еще подумаем. Но думал, сейчас поставишь, соберешь в обратном порядке, и все будет тип-топ. Но смотрите, здесь прокладка в очень плохом состоянии. В очень плохом состоянии. То есть, как бы, если бы она была еще более-менее,
то было бы все гуд, все тип-топ, и я бы это все просто заменил бы, поставил там герметик, почистил бы и убрал, да? Но мне придется вот этот вот второй корпус, как бы средний, второй, не знаю, то есть то нижний, а это верхний, скажем так, этот корпус придется тоже откручивать. Вторая часть, верхняя часть этого нашего поддона, она открутилась без проблем, я покажу, скорее всего, на уже снятом, но смотрите, фишка, естественно, идет на этот датчик, и болты я покажу, там два самых длинных, вот здесь, все остальные одинаковые, то есть и внутри, и снаружи, я все это отдельно покажу, но сама суть, при выжатом, при самом поднятом моторе, все четенько, классно вышло, но вот эта мачмала задняя мешает. Мешает, если ее выводить и пытаться вывести через вот этот промежуток, вроде бы все тип-топ должно вылезти, но сама вот эта подушка мешает, не дает вот этот маневр сделать, чтобы заднюю часть вот сюда через самый большой пролет вывести. То есть нужно открутить подушку, здесь сверху одно крепление, я откручу ее, уберу и попробую вытащить. Так, вот таким вот рожковым накидным на 15 подлез, сорвал. Места, в принципе, более чем предостаточно. У меня рука и с этой стороны залезла, и с этой стороны. Я могу тоже вот, если видно, где моя рука, залез, сорвал, открутил и вытащил. В общем, этот самолет снялся без проблем, но только так его нужно и снимать. То есть подушку я убрал, все чутенько, малейшие манипуляции, вывел. И все. Вот в таком вот она состоянии, конечно. Будет мыться, чиститься. Или принимается решение. Тут, конечно, не столь страшно это все. Кстати, пока не забыл, скажу, что подушку поставил назад. В случае чего, если что, опущу. Просто пускай она висит на своей опоре без поддона. Чтобы не держать это все на домкрате. Самое страшное, что меня пугает, это, естественно, стружка. Долбаная стружка в моторе. Так как это... Для меня это самая страшная проблема. Пускай там герметик лишний опал, так как посадили, бог с ним еще. Ну, как бы могло хапануть и этого остатка герметика с внутренней стороны, если передавили. И где-то забиться еще канал вверху. Но насос чистый, все чистенькое, ну не знаю. Самое страшное, это, естественно, стружка. И как говорил, покажу, что нужно откручивать. Вот это вот вы видите снизу у себя, да, когда поднимаетесь, ну, слезли в яму и смотрите, значит, вот эти вот два болта. У основания, там, где маховик уже идет, они самые большие, самые длинные. Вы их не перепутаете. Потом, смотрите, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ну, вот эти вот. То есть вот эти вот болты выкрутил. И, в принципе, немного расшатыванием на себя вытащил, убрал подушку. Так, также я снял этот маслогаситель. То есть открутил все крепления болтов, которые были вот здесь вот по кругу и здесь вот этих вот колодцах. Значит, эта крышка и эта рамка, ну, вы ее не перепутаете, потому как она не сходится по отверстиям. По-другому вы ее не влепите, не поставите. Открутил ее специально, чтобы добраться до нашего коленчатого вала и посмотреть, как там все обстоит. Так, обстоит у нас здесь все не так уж плохо. Кстати, щуп вытянул, убрал, чтобы он не мешал. И я хотел добраться, то есть, до наших не коренных, а шатунных вкладышей. И что я хотел, ну, провернуть коленвал, выставить себе так, чтобы я мог добраться вот до первого цилиндра, допустим, до второго, до третьего, до четвертого. То есть, что я хочу выставить в нужное положение, прокручивая коленвал за этот шкив. Кручу, наверное, болт, прокручу. Вот, я хочу снять вот эти вот бугеля, открутить и посмотреть, в каком состоянии у нас здесь вкладыши. Начал с первого цилиндра. Значит, смотрите, в принципе, снял, открутил этот нижний бугель по вкладышам, ну, вытер. Смотрите, в общем, что прям мега там потертостей, продертостей нет. Это, конечно, его состояние не очень айс, но если бы сюда не лезли, то, наверное, оно бы еще бы ходило. И момент, вот как снимать, запоминайте обязательно, какой стороны у вас стоит бугель. Вот этим вот носиком он смотрит на коробку. Смотрите, вот первый горшок, я тоже здесь вытер, слава богу, здесь ни задертостей, ни подряпин нет. И немного вот этот вот верхний поршень, но вот шатун, на котором поршень, я поставил его максимально вниз. То есть поршень у нас, если присматриваться, он прямо на дне цилиндра. Что я сделал, чтобы посмотреть верхний вкладыш, немного взял,
вдавил его вверх для того, чтобы он люфтил, ходил. То есть так их можно было бы заменить по факту без снятия головы и снятия поршневых колец. Но оно в отличном состоянии. Мне это нравится. То есть я его взял, поймал опять, притянул, посадил на коленвал. И вот носик, смотрите. Вот, видите? Носик смотрит на маховик. Вот, носик на маховик. То есть и так же само для себя делаете заметку, для того, чтобы потом не перепутать. Шатун, ну, коренные вкладыши, конечно, тоже можно поочередно открутить, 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 ну и тоже так же само проверить. Так, это у нас уже 4-й. Смотрите, во-первых, вкладыш остался там, на коленвале. Блин, ничего не видно. Во-вторых, ну что там, по бугелям все нормально, все открутилось. Но вот смотрите, я вытер. И видно, что здесь ему немного досталось. Но смотрите. Оп, вот замок. Я его типа ложу в замок. Но он люфтит, болтается. Ни о чем. То есть в такой ситуации я буду настоятельно рекомендовать заменить комплект этих вкладышей. Сейчас покажу. Видно, не видно. Вот маркировка. В принципе, его провернуть могло легко и просто. То есть, ну, в любом случае, то есть вот эти вот не коренные, а шатунные, те, которые на поршнях крепятся, да, на шатунах, потому они и шатунные называются. Их можно поменять в этой ситуации, не разбирая, не снимая голову. Вот, поэтому такой вот момент. Из-за одного, пускай будут 3 там норм, а 4-й будет подшатанный, продертый, сдертый и вообще никакой, по сути, то в любом случае нужно менять, потому что, ну, ситуация может быть дальше стружка, может люфтить, может провернуть, короче, может наделать делов. Так, и что ж теперь на данный момент? Это, естественно, все перемоется, перетрется, сделаю все по-божески, то есть нужны будут прокладки, новый маслонасос и, соответственно, комплекты ГРМ. А ремня ГРМ я бы советовал бы тоже это все делать одним разом, тем более здесь еще и помпа подтекает там внизу, она видно, что подтекала. Подтекала также здесь, но это как бы не касается этой части работы. При замене, допустим, при работе такого фронта, естественно, нужно менять помпу. Но это отдельно. По вкладышам, даже если с одним такая беда случилась, естественно, их нужно заменить все. То есть они подбираются по факту ремонтные, неремонтные. Вот, делается замер и, соответственно, меняются хотя бы шатунные вкладыши. Хотя бы шатунные. Здесь по этому всему как бы не столь так печально, потому как это просто банально замена там маслонасоса. Но маслонасос в основном выходит из строя, потому что вот в нашем случае явно видно там куча герметоса, всякого говнеца и прочего. Могло просто забить канал, где-то масляные блоки, все могло быть. И забить, и то есть как бы вариант тоже такой может быть, что если в блоке что-то забито, закоксовано, залипло, насос, естественно, не будет выдавать соответствующее давление. Подписывайся на мой канал, самое интересное, как всегда, впереди.